Я не поздоровалась, ну ладно. Привет, мои дорогие подписчики. Это мы сегодня будем играть в Murder Mystery, только тут будут бесплатные мечи и всякие ножи. Тут все, короче, будет бесплатно. Вот я вот такой взяла. Сейчас идем кого-нибудь убьем. Да, девочка меня убила. Я думаю, мы будем играть с пистолета сейчас. Блин, надо меня, чтобы кто-то убил. Убейте меня. Да блин, убейте меня. Спасибо, девочка. Блин. Так. Ей. То... Извините за задержание, потому что меня позвала мама, короче. Ну, по-моему, не будет видно, если вот так вот будут проходить. Ах ты собака! Извиняюсь. Я такой... Может, ну, они долго выбирали просто. Мама, ну я здесь снимаю вообще-то видео. Мне придется теперь звук включать какой-то. Веня, уйди отсюда. Я очень извиняюсь, мама, но... Веня, я вообще-то снимаю видео. Так, стопэ. Подождите. Да. Опять меня убили. Ну. Ура, я побеждаю почти. Опа. Да, ну я очень извиняюсь, но я так буду убивать всех. Блин, а какого фига ты раскидала новости? Потому что я снимала видео. Чё, блин, ну так можно собрать, но потом как сняла. Что, сыкуешь, да? Собака такая. Что у тебя мусор какой-то валяется? Да я не знаю.
собака. Ну все, короче, видео заканчивается.